Всем привет, с вами Санспе, и сегодня мы, у нас реакция на Ваеру Косту с наступающим высшим Баба в годом. желтом. По многочисленным просьбам Саши Буянов. Думаете, что я не определю настоящего Сашу Буяна? Что вы вообще делаете? Это фейки. Да Дитя требует человека из снега. хочет. Требует он, ага. Я требую перестать кошмарить меня обосранными штанами. Но что-то не сбывается. Ну, потому что это Холл, во-первых. Ну, не такой уж и Холл. Это что, подснежники? Что они Это зимой растут? клипы. А все, мы уже с концами переехали в этот пентхаус у берегов. Ничего, с видом на черную дыру. Воняет. А что от меня надо вообще? Возьмите снег и слепите чудовище. А, туловище. Я могу и чудовище слепить. Я делаю это не потому, что лысый хочет, а потому, что я хочу снеговика. Лично мне нравятся всякие эти новогодние штуки. А что там у вас по новогодней суете? Подарки готовы? Елка наряжена? Печень заряжена? Лично у меня пока нет. Но я знаю, как сделать свой предновогодний квест лучше. Это проигранных босса, несколько Спутниковая не вишня. платили. Что это такое? Мне не заплатят, потому что я не такой уж и популярный. Ну, продолжаем. Ё-моё, Мэри Крисмас. А долго еще его возюкать? О, почти достаточно. А, вот так? Я так понимаю... Что я понимаю вообще? Можно это лизнуть и прилипнуть здесь? Все, давайте уже, короче, делать этого снежного мужика. Требуется голова. Какие низкие требования в этой вакансии. Голова у снегомужика обычно больше. Он не выбирал, он такой родился. Че пристали к размеру? Я хотел такую. Ну, в целом, почти готов. Ладно, он немножко болен. Возьмите руку. Это же рука Ньюта! Разные шляпы. Лот первый. Снегомужик-пират, уборщик листьев. Йо-хо-хо, осень еб. Лот второй. Снеговик-паук, малафья из рук. Лот третий. Снегомужик, работник Ростелекома. Почините мне интернет уже, да? Лот 4. Да все нормально, он ей просто друг. Лот номер 6. Батя на пляже. Это не второе лицо, если что. Это пузо. Много глаз, чтобы ты следил за ситуацией. Типофобы, закройте видео. Выглядит как снеговик каких-то ненормальных на всю голову сектантов, но он милый на самом деле. Вот такая, в самый раз. Вот теперь красавчик. Теперь можно фотать? Если стоит и не то, а чего вы подумали, это всего лишь... Даже не знаю что. Ой, нет! Какой ты утырок, испортил мне О, снеговика. паук. Ай, ну с такой скоростью только в заставочках попадать ты и сможешь. Ладно, успокойся. Ты нафига снегомужику башню снес, придурок? Сидит в снегу, без штанов, без шапки. На, поешь угля, не активированный еще. Ну-ка вставай со снега, вот тебе на жердочке посиди. Ну что скажешь, удобно? Как влитой сел, смотри, прям твой размер. Улыбаемся. Фото на память. Та самая позорная фотка в твоем детском альбоме. Слушай, там, судя по роже, снеговику понравилось. Куда ты свалил? Сядь на свое место. Слепите снеговика неудача? Не называй его так. Очень даже удачливый получился снеговик. Правите фото в фотокомнате. Сейчас мы проявим твой позор на века и повесим на стене. Блин, а что с тобой? Ты всегда был такой всратый? Тебе 3 или 30, я не пойму вообще. Ты похож на какое-то испорченное авокадо. Так. Чё ты? Нормальная фотка получилась. Покорми меня. А сам не в состоянии? Ля жральню устроил себе. Морковка, тазик камней, горшок поноса. Сидит и даже не позвал же. Соус барбекю. Картошка. Чё зыришь? Ладно, давай соску. Доволен, знает, что срать начнет. А мне убирать все. Болти на тебя клал. Это молоко же в котле. Приятного. Что не так с твоей анатомией? Ты в курсе, что между ртом и жопой должны быть кишки или типа того? Почему твой обсер такой моментальный? Найдите рождественский наряд Никто не знает. наверху. Поможешь сначала жопу помыть. Грязевые ванны. Айзинг мото лайки. Куда? А, его комната здесь. Точно.
А какого хера он приперся? Признавайся, твои фокусы. Не знаю, как тебе колпак поможет избавиться от грязной жопы, ну на. Сри теперь в шапку. Теперь ты шут гороховый, поздравляю. Приготовьте рождественский ужин. Запеканку из обострыша будешь? Ладно, не очкуй, не трону. Сырная твоя голова. Что, сейчас снова гулять по холодильнику? А не, нормально. Положите индейку в печь. Положил. Последишь за ней? Хорошо, спасибо. Это его не остановит. Кто это мог быть? Я надеюсь, это за тобой пришли. Да, слушай, ты как вылез? Ну и чё ты сидишь? Открывай дверь. Это Снеговик. Он злится, что мы слепили его стрёмным. Ты живой! Ньют, здорово! Ты еще и с подарками? Видал, как на... Где он? Ой, ёшки. Слушайте, ну и уроды. Пиздец, это что вообще? А, это мой. А он вписывается, кстати, в этот цирк снежных уродов. Можно дверь закрыть? Не особо впечатляют. А нафига под елку подарки? Может, просто мне все? Ля, красота. О, это, кстати, Опять наша еда. курица Ну коит. нафига ты здесь сидел, чтобы не было фаер-шоу с петухами? Вот тебе и medium rare. Слышь, Рамзи, сам это есть и будешь, понял? Ну конечно. Теперь лезь в печь, да? Этот флешмоб уже не в тренде с 45-го. Что они творят? Даже пережаренная индейка пытается сбежать от тебя. Ты понимаешь, ты всех достал. Офигеть! Вот это экшен. А где индейка? Это духовка или тостер? Я не понимаю. Ля-попа. Ля-папа. Пережаренная индейка с пола. Кто заказывал? Все, вижу вас. Мы что, типа сдружились все? Или что так приятная атмосфера? И Малой не напрягает сильно. И Ньют вернулся. Ешьте суп. Фейс попроще можно сделать? Ты готовил 2 вилки, 2 ножа. Мне суп чем есть? Пальцем? Нож градиент с КС. Буду как свин хлебать его прям с чашки. Блять. Глаз свой шоколадный там оставил. Что это? Давай ты больше не готовишь никогда. Может, закажем что-нибудь готовое, слышишь? Вкусно. Продолжайте есть. Слушай, она должна так пищать вообще, нет? А это должна вот так вот себя вести? Что ты злишься? Она убежала, ты не доготовил, твоя вина. Теперь ты мне будешь пеленки менять? Молоко я буду, оно походу вкусное, ты его постоянно хаваешь. Вот это застолье, Ньют уже в щи просто ужрался. С одного молочка. Пацан уже вообще улетел. Все, теперь ты мне сказки читаешь и штаны меняешь. Мое художество. А проснулся я в фонтане. Класс. Насинячился молочком прокишен. Слышишь, ты бы таким не увлекался. Я только что отошел. Никаких тебе обниманий. Ты вообще нет ручек, нет конфетки. Вернитесь в столовую. Нет, вам со мной нельзя. Там тепло, вы растаете. Вот так-то. Ребята, останьтесь на улице. Здесь тепло, у нас отопление. Там кто-то дико таращит. Мой снеговик сперся подарки и разрядил мне елку. Наследил здесь еще. Индейку сожрали без меня. То есть мне суп с глазами, а им индейка, да? А чему снеговик такой быдло? Я его с любовью собирал. Сидит на стуле Тирион Ланнистер, блин. Ваше Величество обосранных штанов, вы не оборзели вообще? Вы нафига Ньюта зашугали? Вот вам подарки от ваших рабов. Что это там? Извините, король оркестр не принимает, приходите потом. Ну-ка, стой! Не, я на следующем, езжай. А мне в этот Новый год перепадет что-нибудь? А какие ему подарки вообще? За что? За то, что он козел? За такое не дарят вроде. А где мне подарки? Я в штаны не сру. Цистит не заработаешь сидеть на холодном? Кройте подарки. Давай, выбирай. Давай розовый сначала. Ого, ствол. Все, теперь ты картошка с глазиками, вот эта вот мерзкая. Лядя вштырила. Подушка-пердушка. Ты без нее неплохо справляешься после каждого приема бутылки. Что, не нравится? Ну как тебе подарки? Ньют, как-то не стыдно. Пацана аж глаз отвалился. Ложите малыша спать. Спи. Ну почти. Его последний подарок, а мне хоть один будет, это подарок малыша Ньюту. Не, ребята, какой-то неправильный косплей. Ну что за ненависть, а? Нафига он опять сдох? Нет, Нью! Иди спи, блядь. Ньют, проснись. Ну, конечно, давайте напомним еще раз, как мне сломали Ньюта. Господи, что у тебя с лицом? Такой маленький уже Sigma Face. А где мой снеговик? Понял.
Короче, суть этого дополнения я не особо в дупле. Что это такое? Волыну направил, стоит, улыбается. Короче, это адаптация Короля Лича от Лысого. Просто вот поднял армию. Да, да. Дополнение, если хотите, могу поиграть в Лысого. Напишите в комментариях, мне поиграть или нет. Всем пока, удачи.